Привет! Сегодня будем делать бисквит. У меня идет шоколадный. Ну и для этого нужны будут яйца, сахар, какао. Какао берите лучшего качества. У меня локализирован, ну, чтобы вкус шоколада был лучше. Крахмал кукурузный, тоже лучше кукурузный, не картофельный. И мука. Если вы боитесь, что не поднимется ваш бисквит, то можно еще добавить разрыхлитель. И расчет такой идет на одно яйцо, если вы просто берете классическое ванильное, на одно яйцо идет 30 грамм сахара, 26 грамм муки и 6 граммов крахмала. Яйца категории С0, С1, то есть там разницы никакой. Если вы хотите шоколадные, делать бисквит, то от 26 грамм вы откидываете 10 грамм на какао и 16 получается у вас остается муки. То есть получается соответственно одно яйцо, 30 грамм сахара, 16 грамм муки, 10 грамм какао и 6 граммов кукурузного крахмала. И уже пропорционально сколько количество у вас яиц, умножаете вот эти пропорции, вот у вас и выходит объем, как сказать, продукта, который вам понадобится. Ну и, как сказал ранее, если боитесь, что у вас бисквит не поднимется, то можете добавить еще разрыхлитель. Я не добавляю. Просто нужно, здесь секрет в том, чтобы у вас яйца были комнатной температуры, это одно. И второе, чтобы очень хорошо сбить яйцо с сахаром. Прям на, то есть по количеству времени, чтобы ну, минут 8-10 как минимум будут сбивать. Ну, все по порядку. Перед тем, как начать сбивать яйца, смешаем сухие продукты. То есть просеем. То есть, когда будем уже яйца вмешивать, там тоже будем просеивать. Но ну, для этого сначала еще подготовим заранее и какао, какао прям обязательно нужно, потому что идут в любом случае комки, поэтому просеивайте обязательно теперь смешаем просто венчиком. Сухую часть размешали, пока отставим в сторону. Ну и теперь займемся яйцами. яйца, повторюсь, что они комнатной температуры, весь сахар. И взбиваем минут, я прям засекаю, 8 минут на самых максимальных оборотах. Поэтому повторюсь, что залог пышного бисквита – это хорошо сбитые яйца. Первое и второе, чтобы они были комнатной температуры. И можно еще добавить щепотку соли. Теперь включаем на максимум и 8, ну, по крайней мере на моем миксере 8 минут оно сбивается. Если ручным миксером идет, то минут 15 точно нужно будет сбивать, потому что оно должно увеличиться в объеме, стать белым и пышным. состояние. Вот примерно вот такого вот прям пышного, знаете, как когда зефир разбивать, вот эту меренгу практически такого состояния. Ну, чуть, чуть мягче, конечно. Теперь уберем. Сюда в два этапа просеем. Все, когда вмешали, проверяйте, нету сухих мест, этих полостей, где сухой смесью. Все, больше размешивать не стоит так как мы теряем ту самую воздушность, которая нужна. Все. Выпекать я буду в кольце, у меня тут 20 сантиметров диаметр и 170 градусов. Ну, первые 30 минут вообще никак. Ни дверцы не открываем, ничего. Вот 30 минут прошло, потом смотрим, уже начинаем проверять ну, шпажкой. То есть первые 30 минут вообще дверцу духовки не открываем, чтобы оно не осело. И, как я сказал, что духовка была заранее разогрета 175, 180 где-то так. Ну у меня 170 градусов разогрета. Все, теперь отправляю его в духовку до готовности. Как будет готово, включить покажу. Все, бисквит мой испекся, выпекался он получается. Вот, посмотрите, посмотреть. 30 минут, тут шапочки как такового практически нет. Ну вот 30 минут он как раз, я его вообще не трогал, не открыл духовку. Через 30 минут попробовал, шпажка, все, сухое вышло дальше нет смысла выпекать. Теперь оставлю. Сейчас сниму нижнюю вот эту, чтобы оно не опрела фольгу. И переверну на решетку еще одну. Сниму ту нижнюю часть. И, то есть, э, пергамент. И опять переверну в эту сторону и оставлю в кольце, ну, чтобы это теплого состояния. Потом сниму кольцо, дам полностью остыть заверну в пищевую пленку и все и выбираю в холодильник а разрезать и дальше прослаивать это уже завтра так он у меня получается высотой сейчас скажу высотой он у меня получается 7 сантиметров вышло и тут получается, ни разрыхлителя нету, ничего такого, ни соды. То есть э, самый главный э, секрет в том, чтобы хорошо взбить яйца с сахаром. Больше, если, скажем, вы боитесь, что, возможно, не подымется, то можете добавить грамм 10 разрыхлителя. Это уже на ваше усмотрение. Вот, э, Сегодня вот что хотел показать, вот как делаю бисквит. Ну, у меня шоколадный делаю, бывает иногда делаю, ну, обычный ванильный. То есть а, не процедура, пропорции те же самые. Просто если шоколадный, убираете половину муки, добавляете какао. И какао берите обязательно алкализированное, ну или хорошего качества, чтобы Бисквит был ну, действительно шоколадный. Они, а которые в магазинах продаются, там русский или золотой стандарт или что такое, что там просто э, слегка запах какао и все. А на сегодня получается все. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик и будут новые видео, будут оповещения. А так, всего всем доброго. До свидания.